Хай, с вами Самуэль. В этом ролике я вам покажу, как украсить комнату и как сделать камин. Итак, пожалуй, начнем с камина. Как вы видите, у нас тут стоит раздатчик. Ну, это заметно, да, но ночью этого не будет очень заметно. Но при нажатии на этот рычаг камин зажигается. И как это происходит, я вам покажу наглядно. Кстати, при отключении рычага отключается и камин. Итак, обратим внимание на механизм. Механизм очень легкий, мы сейчас можем построить его даже. Нам понадобится рычаг, раздатчик, липкий поршень, красная пыль, каждый по-своему огненный шар. И любой, я возьму кварцевый блок, вы можете брать любой блок, вы даже можете делать это в своем доме его. И, пожалуй, сделаем его здесь. И так, стена будет у нас вот так вот выглядеть. Она тоже здесь имеет свою роль, как бы тоже понадобится. Так. Также вам понадобится адский камень. Вы, многие, наверное, знают, то, что именно адский камень может гореть бесконечно. Итак, будем заполнять. Так, это будет у нас как бы домик мелкий, такой маленький. Так, что же нам понадобится? С задней стороны мы должны вырыть такую специальную комнату, ну как бы комнату, а такое вот местечко. Так, тут так и тут, то есть 6 получается. Так, нет, тут должно быть, тут. И до бедрока, если вы уж в этом плоском мире, там вам придется вырыть до бедрока, взять липкий поршень, потом взять адский камень, поставить сверху поршня. Так, раздатчик поставить примерно вот таким вот образом, чтобы он смотрел именно в эту сторону и чтобы был выше вот так вот. Как бы получается, что на один блок адский камень должен быть ниже. Итак, что у нас будет происходить дальше? Нам понадобится вот так вот сюда. Поставим сюда огненные шары. Так, потом понадобится красная пыль. И с помощью красной пыли проводим вот такую вот специальную линию. Тут ставим такой блок. Так, тут поднимается на один, тут на один поднимается блок. Вставляем сюда. И вот наш механизм должен заработать. Сейчас мы его проверим. Ставим рычаг. И да, он заработал, но понадобится еще и железные прутья, которые должны стоять вот именно таким образом, потому что без них у нас не получится. Ведь они прикрывают дорогу дальше огненным шарам, и с помощью него огненный шар попадает именно на адский камень. Вот, давайте еще раз проверим. Адский камень поднимается и запускается. Вот, готово. Всем пока, с вами был Самурай, и этот ролик мой первый. В комментариях ставьте лайки и в комментариях указывайте, стоит ли мне продолжать снимать видео и выкладывать их на YouTube.